Нету. Давай позовем его, пускай придет. Дедушка Мороз! Мальчик! Какой красивый мальчик принес тебе Дед Мороз. А ты боялся. Погода. Первый раз такого мальчика вижу классного. Мальчик, да? Все, можем его достать. Это расческа для мальчика. У него же волосы есть. Нам тут понадобятся ножницы, пап. Положим его, пой. Маленький пить хочет. Еще дай ему. Нет! Ну мы уже распаковали Джонни. Поменяли ему футболку, но, если честно, это не очень понравилось. Мы вот какую с Мишкой ему одели. Нам кажется, что ему очень идет. А как вам? Джонни хочет пить, котёк. Brother, you drink. Na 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 Вот, в общем, купили к нашей девочке, старшего братика, назвали его Джонни. Распаковали все. И у нас еще есть для него кожаная куртка. У нас холода в России. Наденем ему курточку, чтобы не мерз наш мальчик. И пойдем играть на... Очень понравилась обувь у Джонни, мы даже не стали кроксы одевать, которые у нас есть. Это Геокс последней модели с крылышком. Катя, Джонни упал, он плавает. Она еще водички несет Джонни. Катя, ты несешь водичку Джонни? Давай быстрее. Катенька, ты где? Давай быстрее! Пить будет? Будет пить? А пить хочет? Да.
Да. Ой, Зума досталась. Кошки из Лего Зума тоже. А крепыша ты что ли там оставила? Поехали. Ой, ну еще один. Ну да. Классная мама ребенка вдохновляет. Катюх, давай на горке покатай его. Он очень любит кататься. Да. Давай. Эй, привет, я поехал, мам. Вау. Упал. Джонни. Маленький малыш. Плачет. Кать, смотри, маленький плачет. Плачет. Пожалей. Плачет. Возьми за ручку, отведи на горку. Полезете с ним в тарелку? Нет. Ну хорошо, не будет. Ты мокрый. Оденем опять тебе футболку, Бэйби Бор. Ты не замерз? Давай футболочку. На лето ему кроксы оденем оранжевые. А теперь ползите в туннель. Помоги ему. Вылезли? Катя, Джонни упал. Ты ему оденешь? Не хочешь пить? Удала. Ну, больше не будет плакать. Попьет. Мои хорошие малыши. Ку-ку! Зато не упали. Упал. Как, ему не холодно в куртке? Как думаешь, нет, нормально? Упал, упал. Ему нормально в куртке? Ага. Мы еще будем. Угу. Да, видай его. На старт, внимание, марш! Нет. Раз, два, три! Ю-ху! О, молодец, видишь, никто не упал в этот раз. Катя упала.